Приветствую вас. Я Павел. Сегодня я хочу поделиться одним из тех обрывков древних знаний, что мне удалось собрать по крупицам. Это не история из пыльных томов официальных летописей. Это шепот прошлого, пробившийся сквозь забвение. Его я нашел на пожелтевших, почти истлевших страницах, что хранились в одном давно покинутом монастырском скиту. Представьте, тишина, ветер в пустых кельях, шорох сухой листвы под ногами. Среди этой вековой тишины, в полумраке, среди вороха бумаг, мне открылась история. История, что давно должна была раствориться в небытие, но уцелела, чтобы дойти до нас. Это история о молитве. Не о той, что произносится вслух, по канонам, с соблюдением обрядов. Нет. Это о молитве, что не нуждается в словах, о глубоком внутреннем порыве, который, возможно, и есть самая искренняя связь с небом. Совпадение? Решайте сами, но мне кажется, именно такие полустертые истины, скрытые от глаз, несут в себе зерно, способное прорасти даже в самые смутные времена. Вот, послушайте, что мне удалось найти. Эти записи, судя по почерку, сделаны послушником, описывают жизнь старца Иоанна. Жил он в те времена, когда вера была еще крепка, но мир уже готовился к большим переменам. Записи эти обрывочны, словно мысли, поспешно набросанные на бумагу. Но сквозь них проступает образ человека необыкновенного смирения и глубочайшей мудрости. Его тайна, тайна безмолвной молитвы, передавалась из уст в уста, пока не осела на этих страницах, ожидая своего часа. Мне кажется, тайна старца Иоанна прольет свет на многие вопросы, что тревожат нас сегодня, когда слова теряют свой вес, а мир кажется запутанным. Возможно, именно в безмолвии кроется сила, которую мы ищем. Вот, послушайте, что мне удалось найти. Эти записи, судя по почерку, сделаны послушником, описывают жизнь старца Иоанна. Жил он в те времена, когда вера была еще крепка, но мир уже готовился к большим переменам. Записи эти обрывочны, словно мысли, поспешно набросанные на бумагу, но сквозь них проступает образ человека необыкновенного смирения и глубочайшей мудрости. Его тайна, тайна безмолвной молитвы, передавалась из уст в уста, пока не осела на этих страницах, ожидая своего часа. Мне кажется, тайна старца Иоанна прольет свет на многие вопросы, что тревожат нас сегодня, когда слова теряют свой вес, а мир кажется запутанным. Возможно, именно в безмолвии кроется сила, которую мы ищем. Вот, послушайте, что мне удалось найти о старце Иоанне, человеке, чье имя почти стерлось из официальных церковных хроник, но чьи мысли, чудом сохранившиеся в пожелтевших дневниковых записях одного из его послушников, дошли до нас. Это было время великих потрясений, когда привычный мир, казалось, рассыпался в прах, а человеческая душа металась в поисках хоть какой-то опоры. Годы Великой Смуты, когда на закате прежней империи вера подвергалась небывалым испытаниям, а люди, уставшие от громких слов и пустых обещаний, теряли ориентиры. Вот, послушайте, что мне удалось найти о старце Иоанне, человеке, чье имя почти стерлось из официальных церковных хроник, но чьи мысли, чудом сохранившиеся в пожелтевших дневниковых записях одного из его послушников, дошли до нас. Это было время великих потрясений, когда привычный мир, казалось, рассыпался в прах, а человеческая душа металась в поисках хоть какой-то опоры. Годы Великой Смуты, когда на закате прежней империи вера подвергалась небывалым испытаниям, а люди, уставшие от громких слов и пустых обещаний, теряли ориентиры. Именно тогда, когда вера была в упадке, а старые истины ставились под сомнение, старец Иоанн, человек редкой чистоты духа, искал свой путь. Он не был ученым-богословом, скорее подвижником, чье сердце было открыто к истине. Люди тогда, как мне удалось понять из его дневниковых записей, теряли веру не только в обещания власти имущих, но и в сами слова, в громкие, пышные обряды, в заученные молитвы, которые, казалось, утратили свою силу, стали лишь пустой формой. Душа требовала чего-то иного, чего-то настоящего. И старец, ища истинный путь к высшему, пришел к поразительному открытию. Он описывал это так, будто делился великой тайной, которая до сих пор не до конца осмыслена.
Он писал, что настоящая молитва рождается не на устах, не в звуке, что эхом отражается от церковных стен. Она приходит из глубины, из самого ядра души, когда слова становятся лишь преградой между тобой и источником. Это было не просто молчание, нет, это было нечто куда более глубокое. В полной тишине, отбросив все формулы, все заученные песнопения, старец, по его словам, соединялся с источником без посредников. Представьте себе, человек, который сознательно отказывается от привычных форм, чтобы найти нечто более подлинное, более прямое. Он описывал, как в эти моменты, в абсолютной внутренней тишине, он ощущал прикосновение благодати. Не просто чувствовал, а ощущал с такой силой, с такой ясностью, что ни одна из его прежних, пусть и искренних, молитв не могла сравниться с этим безмолвным откровением. Это было глубочайшее погружение в себя, в свою суть, в ту часть нашей души, что всегда остается чистой, нетронутой мирской суетой. Словно он нашел потайную дверь, которая вела прямо к сердцу мироздания, минуя все внешние атрибуты и человеческие конструкции. Он пришел к пониманию, что истинное общение с Высшим начинается там, где заканчиваются слова, где замолкает разум и открывается сердце. Он говорил о молчании, которое становится громче любого возгласа, о тишине, что является самой полной и совершенной молитвой. И на этом месте запись обрывается, оставляя нас с догадками о том, как глубоко он смог проникнуть в эту тайну. Вот, послушайте, что мне удалось найти в одной старой тетради, переплетенной потемневшей кожей, которую передал мне один добрый человек из Вятской губернии. Там, среди пожелтевших страниц, почти стершихся от времени чернильных заметок, был записан рассказ о старце. Старец Иоанн, назовем его условно так, был человеком, который, как мне видится, жил на закате одной великой эпохи, когда мир уже начинал тревожно гудеть, предвещая грядущие перемены. Его мысли, его наставления, казалось, были адресованы не столько своим современникам, сколько тем, кто будет жить гораздо позже. И вот центральным в его учении, как следует из этих записей, была особая молитва, без слов. Не просто безмолвная, но именно лишенная всякой словесной оболочки, чистый порыв сердца. Но почему именно такая молитва? Старец Иоанн, назовем его условно так, видел грядущие времена. В его записях есть такие строки, выведенные аккуратным, но уже подрагивающим почерком. «Придут дни, когда уста будут полны лжи, а уши — пустых звуков». Слова потеряют свой вес, и даже самые благие из них будут искажены до неузнаваемости, подобно мутной воде, что течет по грязному руслу. Он предвидел время великой смуты и информационного шума, когда истинное услышать будет невозможно, ибо все будет заглушено гулом пустословия и многоглаголения, когда правду будет отделить от лжи сложнее, чем отыскать крупицу золота в горной породе. Эти слова, согласитесь, заставляют задуматься. Он описывает состояние мира, где само средство общения, слово, утратит свою сакральность, свою способность донести чистую мысль. Истинная суть будет тонуть в потоках бессмысленных фраз, вязнуть в болоте навета и обмана. И вот именно тогда, по его глубокому убеждению, единственным спасением станет безмолвный зов сердца, чистый, как первый снег, не замутненный ни единым словом. Он верил, что только такой чистый, ничем не опосредованный порыв, идущий из самой глубины души, сможет пробиться сквозь пелену шума и лжи. Это было не пророчество о конце света в привычном понимании, нет. Это было скорее наставление, своего рода путеводная нить для тех, кто будет искать свет в самой густой тьме, для тех, кто захочет сохранить чистоту души в мире, где само понятие чистоты будет казаться устаревшим. Старец Иоанн видел не гибель, а испытание, великое искушение для человеческого духа, когда вера должна будет найти новые формы, чтобы выстоять. Его безмолвный зов — это способ сохранить связь с чем-то высшим, когда все внешние каналы связи оказываются засорены. Совпадение? Решайте сами, но, перечитывая эти строки, я невольно задумываюсь о многом.
Вот, послушайте, что мне удалось найти. Перелистывая пожелтевшие страницы чудом сохранившегося дневника послушника, свидетеля последних лет старца Иоанна, я наткнулся на удивительные заметки. Эти записи, сделанные торопливым почерком, пытались ухватить нечто неуловимое, что старец пытался донести. Они касались той самой бессловесной молитвы, о которой мы уже говорили. Помните, той, что, по словам Иоанна, была самой крепкой? Так в чем же ключ к этой бессловесной молитве? Старец Иоанн не оставил инструкций, как мы их привыкли видеть. Он говорил о состоянии, и это, мне кажется, самое важное. Он описывал это как полное отпускание всех мыслей, любого внутреннего диалога, любой суеты. Представьте гладь озера в тихий безветренный день. Вот таким, по его словам, должно стать наше сознание. «Доверие», — писал послушник, цитируя старца, — «это то, что открывает душу как цветок солнцу». Не просто доверие к внешним силам, а глубинное, безграничное доверие к бытию, к той невидимой нити, что связывает нас со всем сущим. Это доверие позволяет снять защиты, отбросить опасения. Он описывал это как сосредоточение на искре божественного, что живет внутри каждого. Не где-то вовне, но прежде всего внутри нас. Это искра, этот цвет, который мы часто заглушаем шумом повседневности, беспокойством о будущем, сожалениями о прошлом. Иоанн подчеркивал, это не попытка что-то вымолить, не торговля с высшими силами, не список просьб, нет. Это скорее состояние глубочайшего принятия и слияния. Слияние с внутренней искрой, слияние с тем всеобъемлющим потоком, который мы порой называем Богом, порой Вселенной. Это когда исчезает ощущение отдельности, пропадают границы между «я» и «не я». Когда душа становится чистым зеркалом, так писал он, ей не нужны слова, чтобы отразить истину. Мощная метафора, не правда ли? Зеркалу не нужно говорить, чтобы отразить то, что перед ним. Оно просто есть и отражает. Так и душа, очищенная от всего лишнего, от шелухи надуманных желаний и страхов, становится способной воспринимать истину напрямую, без посредников, без фильтров слов. Истина просто отражается в ней, как свет в чистой воде. И на этом месте запись обрывается, оставляя нас с догадками о глубине этого мистического опыта. Послушник, кажется, сам не смог до конца облечь в слова то, что пытался передать старец. Возможно, и не должен был, ведь то, что бессловесно, порой и нельзя описать словами. Совпадение? Решайте сами. Мне кажется, в этих обрывках есть нечто важное для нашего времени, когда шума так много, что мы почти разучились слушать тишину внутри себя. Вот, послушайте, что мне удалось найти. Я часто возвращаюсь к этим строкам, к этим обрывкам воспоминаний о старце Иоанне. И каждый раз невольно задумываюсь, совпадение? Решайте сами, насколько его слова о безмолвной молитве перекликаются с нашим временем. Вспомните, сколько вокруг суеты, какой нескончаемый поток слов, звуков, изображений обрушается на нас ежедневно. Этот информационный шум порой заглушает не только внешние голоса, но и тот тихий шепот, что идет изнутри. Искренность, подлинное чувство, кажется, становится такой редкостью, чем-то вроде исчезающего вида. Мы разучились слушать не только друг друга, но и самих себя, и что уж там, ту незримую силу, к которой обращены наши чаяния. Может быть, его безмолвная молитва — это не просто древнее предание, не просто история, дошедшая до нас из забытой деревушки, а своего рода послание? Послание, адресованное именно нам, потерявшимся в лабиринте слов. Возможно, самая крепкая связь, самая мощная мольба рождается там, где нет нужды в пышных фразах, в заученных формулах. Там, где есть только чистая суть, обнаженная душа, без посредников и без лишних прикрас. И на этом месте запись обрывается, оставляя нас с догадками. Но я верю, что будущее, как я часто говорю, уже написано. Оно не в тумане, не за 7 печатями, а словно в старинной книге, ждущей своего читателя. Нам остается лишь научиться его читать, быть может, не глазами, а сердцем. Научиться чувствовать этот безмолвный зов, идущий из глубины веков, от тех, кто постиг нечто важное. И, быть может, именно тогда мы сможем найти свою собственную, самую крепкую молитву,
ту, что не требует слов, но движет горы.